Извини, мне не знакомо это название. Что это такое? Напалочники, капюшоны, перчатки. То, что нужно, чтобы трахать девку. Ежу понятно. Боже мой. Полагаю, ты говоришь о кондомах, мой юный друг. Дед, ты глухой? Разноцветные резинки. А тебе не кажется, что ты слишком молод для таких вещей? Не думаю, мистер. Мой толстяк уже волосатый. Простите, вам нехорошо, мэм? Мне необходимо на что-то опереться. Или лучше купить ребристые? Они продлевают удовольствие. Слушай, парень, у нас только обычные, без ребер запаха, набалдашника. Ладно, старик, я могу обойтись обычными. Коробку троянов. Коробку? Ты что, совсем спятил, мальчик? В коробке 200 штук. Да, но я проведу с ней весь уикенд. Ладно, давайте мне 2. 2 коробки?